неопровержимое доказательство. Ну здравствуй, ты выглядишь потрясно. Твое изумрудное платье, как в сказке. Поправь мне галстук и каску. Мы выступаем на рассвете, там будут дети, так что не пали без причины. У нас есть кирпичи, нет, мы не будем строить баррикад. Мы построим барак и наберем людей в авангард. Я буду очень рад, когда рассеется смрад. Мы уберем трупы людей, говоривших что-то про деньги и джихад. И, наконец, пойдем в этот детский сад. Один ты слаб, а вместе мы сила. Удача — это удел сильных, стремись постичь свободу и силу. И то, что у нас называют предательством, не что иное, как политический вызов. Пусть он пошатнется по тем, кто не прав. Пускай будут искры, пускай будут взрывы. Взрывы тех мыслей, что есть заперти. Назад пути нет, наш путь впереди. Измазанный кровью рваный мундир простого солдата, что заперт неволе. Они вытрут жир с лица довольные. А тех, кто выживает, они вытрут ноги. И сдадут указ, что умерли многие. Те, кто и так, как скот без роги. Ненужные винтики системы убогой. Потухшие лица, глаза, дорога, что манит их всех вулкана горло. И смерть это снипится трупами порно. Срасковывает волю, мне тоже это знакомо. Репрессии черед нам нужно сломить, иначе повесят тебе кандалы. И будешь скулить, как собака в неволе. И после нас будет мир, где царит честность, любовь и вера. В раскованные умы, в необремененное рамками тело. В чистоту и ясность сознания, в бесконечную ткань мироздания. В измененное состояние, в людьми открытие врат познания того, что скрыто от нас до поры и до времени. Умами великих, непознанных гениев, творцами вселенных, отцами материи и жизни самой, прародителей времени. Переплетены наши судьбы нитями, пронзающих галактики необъятные. Предопределены наши дни погибели, не будет, если мир развития правильным. А как оно может стать правильным, если никто не желает быть интереснее? Вокруг только серая, пресная плесень. Людей веры нет, кругом неизвестность. А нужно мы, братцы, признать очевидность, что стали как крысы, просрали открытость. Не время ли взять и порочить постылость и стать кем-то чище, чем эта унылость?